Сегодня мы отправляемся в глубины Северного моря в настольной игре «Селедка. Северное море». Отложим в сторону правила и рекламную бумажку. Выкладываем поле для подсчета победных очков, фишечки, 100 карт животных и 19 карт разрушения. Еще сыграем максимальным составом 5. Итак, каждый из игроков получает по 7 карт. Раздача затянется надолго, поэтому с помощью монтажа через секунду все будет готово. Итак, все готово. Теперь каждый из игроков смотрит, сколько у него селедки. Давайте посмотрим, сколько селедки у красного. Итак, у красного 3 селедки. Запомнили, 3 селедки. Далее у желтого. Сколько же селедки у желтого? Так. 2 селедки. Да, 2 селедки. Значит, он ходит, возможно, вторым. Сколько у тебя селедки? У тебя 3. Нет, у тебя 2 селедки, значит, ты ходишь вторым, а желтый третий. Так как если при равном количестве ходит младший, то есть зеленый, он младше. Так. О, 3 селедки у синего, значит, синий становится первым игроком. Что касается белого, сколько же у него селедки? О, у него, смотри, аж 4 селедки, поэтому белый становится первым игроком. Итак, теперь мы можем начинать игру. Итак, беленький ходит первым, и он выкладывает 4 селедки. Центр поля. Что значит 4 селедки? Они питаются планктоном. А планктон это вот эти вот карты. Он набирает 4 карты, и там еще 3 селедки. Он их еще выкладывает. И еще 3 карты набирает. Еще 1 карту он может набрать. Все, он закончил. Теперь, согласно памятке, карта разрушения пока еще никого нет. Он может играть животным любого уровня одного вида. И он решает играть малого полосатика. Кстати, мы забыли добавить белому 1 балл за новый вид селедка. И вот ему еще 1 балл за малого полосатика. Он получает карту разрушения, так это животное 3 уровня. И это европейские рыбаки, которые вылавливают кальмаров, белых, синих тунцов. Пока никто об этом не знает. Итак, он съедает 3 селедки. Вот, потому что он питает селедкой планктона. Селедку съел. Давайте вот сюда вот. Тут же получил игрок 3 балла. Все отлично. Так, этот игрок решает забрасывать 2 карты, чтобы взамен получить 3. Давайте посмотрим. Вот такие вот 3 карты, и его ход завершен. Теперь ходит синий. У синего 3 селедки. И он будет их разыгрывать. Играет 3 селедки. Тут же набирает 3 карты. Посмотрим, ни одной селедки. Давай-ка мы сыграем 2 белых тунцов. Это новый вид. Они съедают 4 селедки. Это тут же 4 балла. Вот так вот сразу их догнал. Все. Синий будет сбрасывать 2. Ну давай попробуем все
все 5 карт сбросит и наберет 6. Вот 4 и еще 2. Вот таким вот образом. Теперь будет ходить красный. У красного тоже 3 селедки, он будет ходить ими. Сбрасывает 3 селедки. Так, давайте их отодвинем, чтобы не мешали. Вот. Карты красного. У него есть 3 селедки, он их выкладывает. Набирает 3 карты. Вот так вот. Угу. И он решает, что можно сыграть еще одного малого полосатика. Это не новый вид, но он получает 100 карту разрушения кашалота. Как хорошо. Прячем его сюда. Малый полосатик съедает 3 селедки, которые он только что выложил. И он получает 3 балла. Все, давайте-ка мы не будем сбрасывать эти карты. Получим взамен одну. Это дельфин белочка. Все, красный завершил свой ход. Теперь ходит зеленый. Так, а у зеленого 2 селедки. И он тут же их разыгрывает. И набирает тут же 2 карты. И это скумбрии. И давай мы разыграем 2 белых тунцов. Разыграли. Это, конечно, не новый вид, но зато с помощью них мы съедаем 4 селедки. Тут же получает зеленый игрок 4 балла. Вот так вот. У него остались такие вот карты. Он решает сбросить 2, а взамен получить 3. Вот такие вот карты. Отлично. Теперь ходит желтый. Пока здесь только белые тунцы, малые полосатики и селедки плавают. Он решает выложить 2 селедки. Смотрим, кто там. Вот такие вот животные. И давай мы разыграем полярную акулу высшего хищника. Здесь указано, чем он не питается. Так, это новый вид. Давайте себе пометим, что это новый вид. Мы получаем карту разрушения британских рыбаков. Хорошо. Он съедает. Давай-ка он съест 1 селедку, 1 белого тунца и 1 малого полосатика. Тут же сбрасывает, получает 3 балла. Все, получил. Остались такие вот карты. Давай он сбросит вот эти вот. Ой. Вот эти 3 карты. Взамен получит 4. 1, 2, 3. 4. Все. Свой ход завершил. Теперь ходит белый игрок. Итак, смотрим, что у белого. У белого есть европейские рыбаки, но пока ему не очень-то и выгодно их разыгрывать, поэтому эту карту оставляет. Он разыгрывает селедку. Он же набирает 1 карту и так смотрит, что он может разыграть. Он решает разыгрывать 3 скумбрии. Скумбрия — это новый вид на нашем столе, поэтому белый получает плюс 1 балл. И они тут же съедают 3 селедки. Вот, съели 3 селедки. Это еще плюс 3 балла. Все. Вот такие вот животные у нас остаются. Итак, сколько можно сбросить? А мы нисколько сбрасывать не будем, поэтому получаем взамен 1 карту. Итак, смотрим, что же будет делать синий игрок. Синий игрок будет разыгрывать 2 селедки. Набирает 2 карты, еще 1 разыгрывает. И еще. Все. Теперь он может разыграть. Давай еще 3 скумбрии. Это не новый вид.
Но зато у нас съедает 3 селедки, мы получаем тут же 3 балла. Давай. Все, давай мы получим плюс 1 карту. Что касается красного игрока. Давай-ка мы разыграем кашалота, смотрите, вот кашалот. Он съедает 3 малых животных, то есть давайте мы возьмем, съедим всю селедку. Хотя знаешь, зачем так? Давай сразу 3 скумбрии. Тут же красному игроку 3 балла. Разрушение, если бы закончились животное, но бы не принесло. Дальше мы можем все еще разыграть животных 1 уровня. Короче. И давай это будут кальмары. 2 кальмара. Это новый вид. Они тут же съедают 1 селедку, 1 скумбрию. Получает красный игрок 2 балла. Далее. Красный решил, что немножко пора подпортить. Немножко. Поэтому он разыгрывает касатку. Как высшего хищника. Хотя знаешь зачем? Да, мушиных дельфинов не хватит, поэтому давай разыграем касатку. Это новый вид. Получаешь карту разрушения. Давай спрячем ее сюда. Так, дальше. Касатка может съесть 2 белых тунцов. Давай сразу 3 белых тунцов съедает. Тут же получаем 3 балла. И смотрите, белый тунец исчез со стола, поэтому 1 разрушение прибавляется. Итак, красный игрок получает плюс 1 карту. Все, свой ход он завершил. Теперь ходит зеленый. Зелененький. О, какие у тебя хорошие карты. Смотрите. Он берет и разыгрывает 1 селедку. Получает такую вот карту. Кстати, он может разыграть 4 скумбрии. Так вот. 2 скумбрии съедает селедки 2. Это 2 балла зеленому. Но еще плюс 1 разрушение. И 2 карты он может набрать. И давай еще 1 скумбрию, еще 1 карту. Все, по сути, зеленый может так и оставить. И набрать 1 карту. Итак, теперь желтый игрок. Он пока не будет разыгрывать карту разрушения. Невыгодно как-то, считает он. Поэтому надо разыграть 3 скумбрии. Разыгрывает 3 скумбрии. Тут же получает 3 карты. 1, 2, 3. Угу. Теперь мы разыграем 4 кальмара. Желтый игрок разыгрывает 4 кальмара. 4 скумбрии они съедают. Тут же желтый игрок получает 4 балла. Все, отлично. Он теперь набирает 1 карту. Теперь ходит белый игрок. Карта разрушенника у него. Кальмары, белые и синие тунцы. Тут смотри, сколько кальмаров, конечно. Мы пока оставляем на потом. Давай разыграем еще 2 кальмаров. Они съедают 2 скумбрии. Тут же белому игроку 2 балла. Теперь мы сыграем 4 суповых акулы. Ой, вернее 2. Да, мы сразу запомним 4. Это, кстати, новый вид. Новый вид. Они тут же съедают 4 кальмара они съедают. Очень вкусно. Тут же получают 4 балла. Отлично, мы можем получить 1 карту. Это селедка. Что касается синего игрока,
то может разыграть тут же 2 кальмара, который съедает 2 скумбрии. И это тут же синий игрок 2 балла получил. Теперь можно сыграть в суповую акулу, которая съест 2 кальмаров и получит еще 2 балла. Все. Теперь красный игрок. За каждые 2 вида на столе можно получить 2 балла. И давай плюс 1 балл. Давай так и сделаем. Играем ноосферу. Так, вот одна пара, вторая и третья. То есть он получает 3 балла. Красный игрок. Теперь можно разыгрывать малых животных. Пусть это будет скумбрия. Берем одну карту. Теперь кого можем разыграть? Дельфин не питается этим. Но вот можно разыграть меч-рыбу. Давай ее разыграем. Это новый вид. Тут же съедает 3 кальмара. 3 балла. Получим карту разрушения, загрязнения. И тут же сбрасываем 4, получаем 5. Раз, два, три, 4, 5. Все. Теперь зеленый игрок. Смотрите, как у нас получается с животными. Вот 3 скумбрии, 1 кальмар. Столько этих высших хищников. Разыгрывать селедку зеленую. Это новый вид, кстати. Тут же набирает карту. Зеленый игрок решила. Давай-ка мы сыграем наконец-то этих 2 дельфинов. Новый вид. Они съедают 1 селедку и 3 скумбрии. Плюс 4 балла. Но тут же сразу 2 вида исчезло. И он решает сбросить 3 карты, а взамен получает 4. Итак, у нас закончилась колода. Поэтому мы сейчас перемешаем сброс. Так, колоду перемешали. Теперь ходит желтый игрок. Что ему нам надо для этих британских рыбаков, дельфины и касатки? Идеально. Он разыгрывает британских рыбаков, одетых в желтые комбинезоны. Они тут же вылавливают всех дельфинов и всех касаток. Он получает плюс 4 балла. Давайте добавим. И плюс 2 разрушения тут же. Итак, что он будет разыгрывать? Он разыграет 1 селедку. И это, кстати, новый вид. Давайте. О, набрали кого. А затем мы можем разыграть касатку, которую выловили недавно. Заселяем новую. Надо так новый вид. Получаешь карту разрушения исландских рыбаков. Касатка может тут же съесть 3 суповых акулы. Съедает. Желтый получает 3 балла, но тут 1 разрушение опять. Все. И давай-ка мы сбросим 1, взамен получим 2 карты. Получили. Теперь черед ходить белому игроку, у которого вот такие вот карты. Надо же избавляться от карты разрушения. Поэтому давай сыграем европейских рыбаков. Так, кстати, мы никогда карты сбрасывали. Мы их должны были вот сюда сбросить. Вот, европейские рыбаки не вылавливают кальмаров, белых, синих тунцов. То есть, что? Выловили кальмара, ты получаешь 2 балла. Но 1 разрушение тут же прибавляется. Итак, играем селедку. Еще 1 селедка. Кальмар. Тут же решаем сыграть, давай, гигантскую акулу.
Это новый вид. Это у нас белый игрок. Новый вид. Карту разрушения. О, аргонавты. Отлично. Это, кстати, промо-карта. В конце игры оставшиеся на руке карты не отнимают баллы. Очень прекрасно. Он тут же съедает. Гигантская акула съедает 3 селедки. Плюс 3 балла белому игроку. Но плюс 1 разрушение. Смотрите, у нас тут чисто все крупные животные, ни одного мелкого. Так, набираем одну карту. Что касается синего игрока, то он разыгрывает одну селедку как новый вид. И что он будет делать? Разыгрывать скумбрию. Тоже новый вид. Она съедает одну селедку, плюс 1 балл, плюс 1 разрушение. Так, он сбрасывает 0 и получает одну карту. Что касается красного игрока, то он... Так, давайте перевернем. Он решает разыграть загрязнение. Возьмите карту разрушения по количеству игроков и распределите их так, как вам удобно. Давай посмотрим, какие карты. Тут есть вот такие вот. Смотри, у него 2 карты осталось. Тем более он без карт разрушения. Еще не известно, какие там, поэтому давай-ка мы 3 карточки отдадим ему. Вот таких вот. И 2 тебе. Так вот отдали, и все. И теперь мы можем разыграть 2 селедки. Это новый вид. Давай 2 карты. 1 селедочка. Еще. Все. Блаженство прекратилось. Теперь можно сыграть. Кого сыграем? Синюю акулу, может быть. Или этих дельфинов 2. Синяя акула питается средними и малыми животными. Ну, да, будет слишком много. Поэтому давай лучше как можно от больших карт избавляемся. Играем 2 дельфинов. Это новый вид. Давай прибавим. Они тут же съедают 4 селедки. Плюс 4 балла красному игроку. Так, он здесь уже находится. Значит, скоро кончится игра. Сейчас каждый будет делать по последнему ходу. Так, он решает сбрасывать 3 карты и получить взамен 4. Так, что касается соперников, то немножко им зеленому игроку добавили 2 карты. Так, это последний ход. А где наш зеленый игрок? Он в отстающих. Давай сыграем гольф в стрим. Хотелось бы, конечно. Давай посмотрим у синего игрока, какие у него карты. Вдруг там какие-то хорошие. Ай, нет. Смысл мы разыграли гольфстрим. Все равно нам будет отнимать балл. Поэтому давай мы сыграем изменение климата. 2 вида погибают. Пусть это будут. Кто там у нас есть? Селедка и скумбрия. Давай-ка мы их и уберем отсюда. Нам плюс 2 балла и плюс 2 разрушения. Итак, все равно играем 3 селедки. Это новый вид. Вот почему так мы сделали. Еще 2 селедки. Еще 2 карты. Да, нехти, конечно. Давай разыграем синего тунца как новый вид. Получим карту разрушения. Шторм. Съедает тут же 3 селедки. 3 балла получил и зеленый игрок. Все, давай не будем сбрасывать, получим 1 карту. Что касается желтого, то у желтого есть карта
исландские рыбки, которые вылавливают полярных акул и малых полосатиков. И мы тут же их разыгрываем. Полярные акулы, малые полосатики их выловили. И поэтому желтому игроку сразу плюс 4 балла, плюс 2 разрушения. Ой-ой-ой-ой-ой, как плохо. Давай разыграем селедку. Вот так вот сделали. Да, у нас такой тяжелый выбор. Или двух белых тунцов, или двух суповых акул, потому что для них, вот, в любом случае для них не хватит пропитания, потому что только 3 селедки осталось. 3 селедки. Придется сыграть одного белого тунца. В любом случае это новый вид. Он съедает тут же 2 селедки и 2 балла желтому игроку. Все, он решает нисколько не раз получить одну карту. Все. Как хорошо, что у белого игрока есть карта аргонавтов. Потому что он решает разыграть скумбрию. Скумбрия — это новый вид. Она съедает одну селедку. Это тут же плюс 1 балл, плюс 1 разрушение. Синему игроку это очень не нравится. Давай сыграем одного кальмара. Тоже как новый вид. Он тут же съедает одну скумбрию. Это еще 1 балл. Так, у нас осталось 0 карт. Аргонавты нам ничего не снимут, поэтому отлично. А вот синему игроку не отлично. Мы можем избавиться от хоть... Давай сыграем норвежских рыбаков, говорит синий игрок. Вылавливают меч рыб, гигантских и суповых акул. Суповых акул нет, тут только есть такие. Выловили их. Нам плюс 4 балла, но плюс 2 разрушения. Потому что, как бы... Так, кого сыграть? И вот смотрите, в чем проблема. Синему игроку больше нечего разыграть. Он не может ни малое животное, потому что кальмар питается скумбрией, селедкой, ее нет. Ни белого тунца, потому что не хватает тут животного, поэтому он сбрасывает 2 карты и взамен получит 3. Вот эти карты ему были больше нужны. И этот игрок больше не ходит, и, внимание, игра окончена. Теперь карты, которые остались на руке, и разрушение животных отнимает баллы. Кроме аргонавтов, поэтому белый оставляет их себе. Дальше. Синий игрок отнимает себе 5 баллов. Так, он проиграл, потому что он опустился ниже уровня разрушения. Красный игрок. Вот красный игрок наравне с белым, но из-за того, что у него остались эти карты, минус 4 балла ему. Давайте посмотрим, что у зеленого игрока. Ох, у зеленого игрока аж 6 карт. Поэтому он тоже, по сути, проиграл в этой игре. Это сбрасываем. Наконец, желтый игрок. Желтый игрок. Минус 4 балла. Давайте сразу вот сюда. Так, поздравляем победителя. Это у нас белый игрок с промокартой Аргонавты. Давайте вот тут же осыпем всеми этими картами. Ты молодец. Это был летсплей на настольную игру «Селедка. Северные моря».